Друзья мои, вот сидела дома, вот сегодня 2 апреля. У нас шел такой снег. 2 апреля. Я вот вышла из дома, вот я иду. Вы посмотрите, когда это все растает, ночью -7. Вот мое укрытие, Рус. Все в снегу. Слушайте, я не знаю вообще. Это как называется? Вообще безобразие. Посмотрите, какие сугробы. Вот когда это все растает. Посмотрите, это снег у меня. Вот такие сугробы. Метровые. С дорожки сгребал. Вот все, видите? 2 апреля. Все в снегу. Красиво, конечно. Но это красиво для декабря. Ну что это такое? Ну, собака будет какая-то чья-то. Все, вот все здесь уже у меня цвело. У меня цвели эти подснежники. Уже цвели. Все опять под снегом. Вот иду к своему розарию, который у меня. Вот там закопаны розы Машечки нашей любимой. Вы посмотрите. Вы посмотрите, вот это у меня укрытие роз. Посмотрите, что делается. Вот там вот эта глыба, вот эта огромная глыба. Ой, Сирушка мой, Сирушка, мой хороший. Вот это огромная глыба, это там вот закопанные розы. Ну, конечно, так много снега не было. Вот сейчас, ой, вообще слов нет. Ну что же это такое, когда же это закончится, да? Посмотрите, вот как, что должно быть, чтобы это растаяло. Сейчас будет легкое потепление, а потом опять минус. Ну, это по гесметию. А так, ну, вы смотрите, вот сами видите. Там-то, конечно, у меня под укрытием розы. Ой, что-то кошка здесь, что ли, лазила. Посмотрю сейчас, не дай бог. Ой, там что у меня под укрытием-то? Ой, что там под укрытием-то розы. Не буду доставать, в смысле показывать. Пожалуйста, тюльпаны, вы видите. Розочки. Бедные мои несчастные. Что там, не знаю, провалилось тут уже все у меня. Все, закрываю. Ой, ужас, ужас. Такого не было никогда, я не помню. Чтоб такое было, чтоб... Нет, бывало, что в апреле снег выпадает, но через 2 дня он таял. А когда это все растает? Вон у меня грунт под новые посадки. Ну, что это вообще? Вот не буду чистить снег. Ой, сама себя накажу. Ну что это? Что это? И вообще он не закончится, 2 дня он должен идти. Вот это все безобразие. Новый год. Да? Ой, какой красивый у нас дятел, черные дятлы. Такие роскошные летают. Вот они вот так вот кричат. У нас много тут черных дятлов. О. Сир, иди домой. Иди скорее домой, иди. Все, пока.